Вот, продукция Б, в принципе, которая меня очень удивила. Ну ладно, извините, я уже назову по-своему, для меня это препарат. Потому что его основа это костно-мышечная система. Но самое важное, что меня очень порадовало, вот, это его целостность. Дело в том, что костно-мышечная система постоянно подвергается функциональным атакам агрессивной патогенной флоры, а именно, в частности, паразитам, таким как ахинококковые, то есть, понятно, да, коковые инфекции и тому подобное. Вот, токсикары, дисплазмозы, бог знает сколько всего еще. То есть, но самое интересное, что именно токсикары, они как раз селятся в суставах и живут за счет того, что питаются жидкостью. Как раз именно сигнальные жидкости питаются суставов. И очень часто много заболеваний, таких как артроз, является прямой формой следствия как раз заболевания именно паразитарными инфекциями. Хотим мы этого или нет, но это правда. Потому что когда поселяются товарищи-сожители, как у нас тут говорят, происходит следующая штука. Что такое осада, знаете? Осада крепости, в курсе? Ну, представьте себе, что в принципе, вот есть сустав, есть сигнальная жидкость вокруг него, да? И вот со всех сторон его окружили те, которые хотят его захватить. Самое интересное, ну, как обычно, если брать человеческую осаду, она простая как мир, да, там роют подкопы, там окружают и так далее, но самое важное другое. Дело в том, что, в принципе, агрессивные микробы, они, когда поселяются вокруг сустава, в первую очередь, что они делают, они уничтожают источники снабжения этого сустава, то есть разрушая микрокапилляры. Понимаете? Для того, чтобы не было подхода к иммунной системе. Иммунной системе как раз нужных лейкоцитов, которые, вот и гомофагов, которые впоследствии будут бороться. То есть разрушается микрокапилляры, то есть системы подвода как раз именно нужного снабжения. И впоследствии сустав перестает вырабатывать нужный объем защитных функциональных чего? Лейкоцитов и гомофагов, то есть защитных средств. Тогда состав меняет свою функцию, он начинает ослабевать, естественно. Тогда проникают внутрь микробы и начинают поедать саму жидкость. Сустав начинает стареть и отмирать. Все. То есть, для того, чтобы выздоровел сустав, в первую очередь нужно уничтожить паразитов и восстановить кровеносную систему, то есть прокравливание сустава. Понимаете, а также и костей. Хотим мы того или нет. Вот. Как раз в бренде находится очень интересная штука. Смотрите внимательно. Вот, олія гарбузована сіння, бачите? Порошок сіння, то есть льна, вот, и экстракт куркумы. Эти три великолепнейших вот, составляющих продукта являются в первую очередь первое, самыми лучшими антипаразитарными, понимаете, да? Функциональными средствами. Первое, а именно куркума, один из самых древних антибиотиков, в первую очередь, который является растительного происхождения и один из самых сильных. Именно он работает, то есть ахинококковые, токсикаровые инфекции, он их убивает в суставах. При этом не разрушая другую микрофлору, заметьте, полезную. Понимаете, это раз. Второе, вот, оля гарбузована синня. Есть еще интересная деталь в нем. То же самое, антипаразитарные инфекционные действия, но при этом уничтожает, в первую очередь, гельминтно содержащие полностью вот, функциональные микробы, которые занимаются уничтожением печени и кровеносных сосудов. Понятно? 2. И 3. Порошок семян льна. Ну, просто очищение. Да? Только есть одно маленькое но. Когда мы, извините, кучу трупов собрали, которых уничтожили, их это нужно вынести, да? Иммунная система ослабла. Нужно чем-то их увеличить, подпитать, иммунную систему запустить. Благодаря этому способствует лен, который позволяет полностью быстро из крови, забрав все токсины, полностью вывести из организма. Вот такая простая формулировка. Это первое. Теперь самое интересное. Витамины В3, ПП, витамины Е, Д и так далее, В12, К. Это все формирование хондроитиновой ткани, а также, то есть, которую мы знаем как, ну, хондроитин, вы поняли, да? То есть, которую мы знаем как основу как раз всех наших суставов, как смазочку. Без этого никак. То есть, помните, я вам говорил, что кальций не усвоится без витамина Е, без витамина D не усвоится никогда. Вот. А благодаря тому, что у нас есть экстракт семян риса, у нас там огромное количество
того, что мы с вами говорили, магний. Вот так-то. То есть усвоение кальция – это рост костной структуры, следовательно, это уже удар по остеопорозу, разрушению костной структуры. Вот такая простота. И переходим дальше. Экстракт семян черного перца. Ну это вообще красота. Когда враг находится внутри нашего сустава, естественно, у него есть испражнение. Понимаете? Испражнение, то есть в принципе функциональной его жизнедеятельности, вызывает в нашем организме воспаление, воспалительный процесс. Это вздутие и так далее. Так вот, экстракт черного перца, в нем находится реаперин. Реаперин – это такое вещество, которое полностью способствует уничтожению воспалительных процессов внутри. Вот и все. Это самая важная деталь. То есть снятие воспалительного процесса. Потому что боль, как правило, возникает не от того, что там кто-то живет, а от того, что воспаляется. Ясненько? Но самое интересное, еще важная деталь. Вот, я вот молчу, конечно. Глюкозамин, видите, да? Вот, там хондроитин, глюкозамин, еще гиалуронамидаза, здесь ее нет. Они все как раз способствуют тому, что возрождают хондроитин ткань. Но самое интересное, можно дать хондропротектор. Сказать, нате, попейте, там, 3 месяца, там, усвоением 30%, никто же об этом не знает. Но есть другая деталь. Самое важное, это не дать подпитательно, скажем так, шприцом воткнуть внутрь, а восстановить механизм, как раз возрождения, восстановления и выработки этой хондроитиновой ткани, синтезирования внутри нашего тела. Благодаря этому подбору, который у нас есть, вот как раз сульфат глюкозамин, гиалуронамидаза, вот как раз именно витамин В3, который отвечает полностью за как раз восстановительную систему, вот, хондроитина, да, и витамин К, без которого не образуется ни одна форма хондроитиновой ткани гиалуронамидазы, которая не усваивается, это сделать невозможно. Следовательно, благодаря вот этому препарату мы получаем полностью хондропротектор с функцией возрождения, синтезирования хондропротекторной жидкости, то есть мы получаем круговую защиту. Вот и все.